Добавить стакан. Такой защитный. Возьми защитный лабаз. Вот часы. Ну, я не куплю. Типа, что за 10 секунд меня смотрит? Просто скотч будет влиять. Ты закажешь салат? А что, вы часто ссылаетесь? Или получится? Получится? Ну, я сейчас на запомнил. Я на тебя сидеть смотрел. сейчас, типа, я посмотрел,
заключено, что это будет. Даже, ну да, на самом пиздец, это был, как бы, кто был самый пиздец, если всякого часа? Не, акул в тот. Ну, кто мальчик, а этот жирный. Он там в туалете плотно. Я что-то там не вздохнул, за мной, блядь, тебе будто и противогазом для того, чтобы все зайти посыпаться. И что какая? Тащинка вот он залетел, тащинка вот схватки. Ну у него жалко, вот там 10 таких вот. Лично я не понимаю всего. Типа, нахуя зачем это? Эпизод чего больше не разберется. Что? Не знаю, а что? Не, я хочу карбона. Не знаю, что какой. Какой не скажешь? Или силиконовый обычный. И кайфолтер. И кайфолтер. Но кабин не умеет. Он на магните. Что? Это мой ключ. Ну, друг какой-то рассмешил. На мини-краине. Ну, типа он стоит 1500, я думаю, может взять. Больше, чем 11 и 12 надо расположение как 11 и 12 тоже. Ну хотя, блядь, до 11, блядь, расположение камеры вообще. Ой, должна ебаться. А, он 16 типа, да. Не помнишь, что было типа китайский? А что у него с волосами, кстати? Вообще, скажи, он облысеется. Но все равно лучше, чем не ничего.
такая машина, все красота сказать. Это шампанское. Я у меня ушла. Я чел взять. По поводу этого Шагана, я ушла, взял в кредит, поехал со сводом, типа, там уже все, типа, ну, закончился контракт, вот, типа, получается, он взял, стал себе канал, спустя подписчиков. Он на кассе знал, он пользуется прям, ну, не то, что типа слегка хладничка. Владик, на него цифрина, сколько взяла? 5-6. Сколько? 2005 год. Сколько там остался? Показать, что у нас уже тоже немножко. У нас тоже телефон. А взрослый. Мне зашло. Ну, объем такой, может человек все носит. Если багажник хорошо. Сколько ты вижу за часа? Короче, я приду за час поебать, что он не приебал, что была я помню, чего были в початке. Я помню, знаешь, что пошел приехал. Я, короче, записывал кружок. Жалко, этот телеграм связь рассказать. Психануха на 50 светов. У меня была... И поиграл, где победа был, когда я поиграл, не пользовался. И, короче, я такой, ну что, пацаны, проделать почат. И чисто. Вот они так не гитар, потому что их не жопу не говорят, ну это чисто они такие, сколько заебись, а ты еще точка посмотрит цифры.
сильно кричи. А, тут зарядка есть, левел. Знаешь, вот так вот. Не так сильно, ну, снял тоже. Ну, на Мерседесе. Нико. Теперь Мерседес. Вообще, эти охуенные, как раз бывает вот такой бы Марсиан. Там динамик на вот этом как сидишь, кайфуешь, массаж. Я еще включил музыку. Да. Мне там говорили, все эгоисты считают. Ну да, мы все эгоисты. Нет, такого, знаете, как будто это... Какого-то боя какая он боец. Нет, какая он боец. Нет, прям вообще охуенно. Не синится. Ну, так это и нормально. Ауди тоже. Помню, мне чел писал, типа. Я ему писал неплохо. Когда я ему записывал, конечно, типа, не конечно, типа. Я сказал, пошел мне делиться на 2 вида Ауди оставили. У меня челик есть Диман, когда жалко на Ауди канал купился сам. Вот это самый хуёвый чел, с которым я крышку купил. Что ты с ним связывался? Ты же как он сюда будет все?
стояли.